Доброе время суток, с вами Виктор Дулин. 8, кажется, февраля 2021 года, как видим, ветром сдуло крышку с ведра, и тут вороны веселились, ну и лиса, соответственно, бегала, та, которая в прошлый раз была в доме. Вот я на всякий случай заранее включил камеру. Вот видим лисьи следы, причем недавние. Вот она по всем дорожкам тут ходила, проверяла, и к дырке в окне тоже есть следы, посмотрим. Так, инструмент убираем сразу. А то ведь не зайти одной рукой неудобно. Вот тут она с подвала ходит. А в прошлый раз там наверху была. Сейчас не видно и не слышно. Но нет так нет. Будем затапливать камин или растапливать, как кому угодно. Сажусь на свое любимое кресло. Открываем сразу лавочку. Смотрим, все загорело. И вперед.